сложно тренировать, потому что руки это посредник, и желательно их улучшать от работы. Ну, потому что здесь бицепс руку трецепс выпрыгнул, грудь Очень простые движения, ноги тоже самое. Здесь сложнее тем, что здесь вот нагрузка, она... Если мы немножко неправильно делаем, переносится на руки, набиваются руки, а спина не работает. Поэтому желательно, какие вещи. Ни в коем случае делать спину круто, а наоборот. Но важно, что на то, что, на то, что деревянный, вот, нужно максимальное движение плеча, амплитуд Потому что если мы тянем плечо на одном месте на кровь, то него не будет. Поэтому что желательно, чтобы когда мы напрягаем мышцы спины, плечо и лоб максимально назад уходили, а когда мы растягиваем мышцы спины, плечо и лоб, уходят вперед. И дыхание. Во всех управлениях, которые мы делали, мы что делали? Когда мы делали выдох, мышцы нас напрягали. Когда мы делаем вдох, мы расслабляем, здесь делаем наоборот. Когда мы сейчас делаем вдох, у нас идет усилие. Когда выдох, расслабление. Поэтому просто проще запомнить, не путаться во всех упражнениях, которые мы делаем, что мы делаем? Когда мы отяшим толкаем, мы делаем выдох, чтобы запомнить. когда мы себя тянем, делаем вдох. Да? Что? Что? да не, ну никак запутать. К тебе мы делаем вдох, а тебя выдох. Независимо от того, что мы делаем. В общем, просто. На всем просьбе. Вот, садимся. Положение ног не имеет никакого значения. Главное, чтобы было удобно. Чтобы было легко. Можно как-то. Можно делать двумя а обмотками. Можно делать так. Тоже вдох и выдох. Сути, берем. Это что-то неестественное. Это что-то неестественное. Ну, такое движение. Растягиваем. Все чуть-чуть вперед. Внутрь. Наверное, он правильно говорит. Растягиваем. И можем делать... На... Не да. Тоже самое. Смотрим, Там, включай, сидеть, вот. ты, то есть сиденье поднимается, нет? Да. Поднимается. Нита, тоже можно с этим. сиденьем, поднять чуть выше, чуть ниже. И нагрузка будет, как бы Большинство здесь делают, вот поэтому... А да, ну здесь, ребята, вот здесь вот вначале нагрузка идет, туда если дотягиваешь, она пропадает. Сразу, чем тут. Ну, достает. здесь уже самое все делают. Да. Сейчас. Сейчас, У -у -у. Сейчас. Вот, вот сейчас. Сие, в идеале я всегда все бракеты делаю. Я делаю одну руку. Это контролирует, он пришел, и прогиб, здесь желательно. Потом прогиб и не так вот садится. А назад. Он уже на и на Берем вкладку. тоже. ногу чтобы было удобно посадка выше, ниже. Да, можно варьировать. Но ну, один подход так, другой так. Просто подбираем тут вариант, да, нагрузка на, на, на максимально. такой движение. Но естественно можно еще в этом тренажере такой стандартный уровень камер. Это вот а может такой кулат брать, можно брать такой, можно такой, это варианты как бы. Можно экспериментировать сколько угодно. Можно сделать так. Растягиваем мышцы спины. Плечо идет вперед, плавно. Мышцы спины растягиваются. Это уйдет напряжение. И вот желательно еще в идеале, когда, такой, когда максимально мышцы спины напрягаются, еще делать микропаузу небольшую, то снова растягиваем. То есть увел туда, то, да, задержался и ну, как бы должна быть такая ну, да, логичная. Ну, что, понятно, Например, там, понятно, на треть, на четверть секунды, да, да, да. Не, не, на секунду, на Зафиксировал, растянул. фиксировал, растянул. За счет этого нагрузка будет больше на мышцы спины. И не обязательно она будет вот такую вот пачку вешать блинов. Ну и что единственное, что еще что здесь можно делать, я беру это там, сиденье повыше пониже. За счет этого нагрузка на грудь. делать подход, подход 4. Два подхода делать в таком положении, потом сиденье подняли чуть повыше. Взяли в другом. потому что я тренажер не особо хорошо знаю. За счет там трех-четырех тренировок подбирайте то положение, когда вы чувствуете, что у вас больше спина максимально напряжена. Его оставляйте уже потом, как говорится, работаете на максимальной нагрузке. Все обратно. А ты обратно вариант. Да. Но здесь вот единственное, что положение какое. Желательное положение, вот, чтобы вот. Ну, пока у меня живот есть. Да, вот, положение было похоже, да, во-первых, было должно комфортно. Положение похоже вот, на то, вот, если вы видели вот, а, прыжки в трамплина. они в таком положении взрывают в Поэтому здесь ваша площадь была максимально э, параллельно полу. Не в таком положении, когда работает трапец. Лучше максимально параллельно полу, поэтому вот. Такое движение. Стягиваем и прыгаем. Ну, или так же вот так вот. Здесь вот стараемся, чтобы кулачка была практически параллельно полу. Ну, вот это вот. вот, так вот будет неправильно. Не так неправильно. Слушаем, максимально отклоняем, растягиваем его. А ширина руки на что будет влиять? А? Хват, хват. Широкий и узкий на что будет влиять? Просто вот тут, чем шире берешь хват, по типу на спину. Нагрузка смещается ближе к позвоночнику. Чем мы уже хват берем, нагрузка больше будет на верхней части. Все. Если а вот, габинера, да? Ну, давай беру, да? Ну, давай я беру, я беру, я буду, всегда, вот. Если мы берем широкий хват, а рука больше куда? То есть если так не Да. А если мы берем хват чуть поуже, то рука больше какой лучше. Понятно, да? Поэтому все при всех тяги, желательно широкого хвата Пока <свят> это, это, идет на ширину или толщина, а или на Ну, тоже и толщина ширина, куда там, хоть ширина, сюда, там, просто, чтобы быстро работать. И, знаете, что, что вырастет, там, может, я, может не